Всем привет! Рад вам предложить обзор в новую нашу печь кафельную. Такие работы бывают нечасто, они два раза в год встречаются. Это Логойск. Ребята прям захотели такую зелененькую с кракелюром кафель. Очень красиво, смотрится просто изумительно. Цветопередача. И самое интересное, что в темноте такое ощущение, что оно как бы как с эффектом какой-то, что ли, как то ли бронзы какой-то, то ли что отливает таким каким-то вот таким цветом глубоким прямо. Вот. Ну, смотрите сами. Та-дам! Вот она. Всем привет! Всем привет! Сейчас покажу. У нас, короче говоря, я расскажу. У нас сейчас стоит задача подготовка стенки под керамическое панно, на фоне которого будет стоять керамический камин изразцовый, зелененький такой, красивый. Вот. Дом уже жилой, здесь все чисто, красиво убрано, поэтому надо максимально хорошо, аккуратно все сделать. Вот. Сейчас покажу, что мы тут придумали для этих целей. Вон, видите, такой рукав. О, видите, какой тут Змей Горыныч у нас тут лежит. Вот, монстр такой. Это дополнительная вытяжка для пыли, потому что даже используя машинку с чехлом, с пылесосом, все равно не удается как бы сделать, все равно пыль вылетает, и прям это бесит. Вот наша такая установка, быстренько слепленная на коленке. Вот стенка, с которой мы собираемся ободрать шпатлевку. Всем привет! Сейчас представлю вам нашу новую работу. Кафельная печь. Производитель кафеля Кафелькар. Топка Рамотопчик. Вот. С дымоходом здесь, конечно, пришлось позаниматься серьезно, потому что я дальше покажу, что здесь было. Итак, продолжим разговор. Что тут с дымоходом? Короче, вот эта вот стенка, в которую сейчас вставлен вот этот вот дымоход, она тонкая, всего лишь в кирпич, она типа якобы тут подпорная. Пробурили мы алмазом отверстие аккуратненько, ничего не бомбили, вот. И вышли в санузел. Санузел, конечно, здесь такой серьезный, объемный, сложный ломаный потолок. Но вот сейчас я покажу, вот через эту стеночку прошли дымоходом. Мы тут финишный аккорд заканчиваем, наводим марафет. Прошли через стену и потом сэндвичем зашли в стену. Там был овальный канал, все. И вышли уже на улицу. Загилизовали канал, через тройник непременно обязательно, с конденсатосборником. И к конденсатосборнику подключили трубу нержавеющую и опустили на первый этаж. Так, ну вот мы спускаемся. Так, вот у нас вент-решетка. Вот что у нас здесь находится. Видите? Это для слива конденсата. Замечательное растение. Дом жилой, ребят, я вам скажу, что в жилых домах делать камин, устанавливать, вот работать с изразцами, с кафелем, это, конечно, ой, как непросто. Процентов на 30 больше времени уходило вообще, в принципе, на построение, потому что чуть где-то что-то нассоришь, уже начинаешь убирать, и застилались, и заклеивались, вот. Панно, кстати говоря, вот это вот из плитки тоже мы сделали. Кафельная облицовка — это самонесущая конструкция. Ну, такие вот вент-решеточки здесь имеются. Приток воздуха с улицы здесь. Заказчики посчитали, что пока им это не надо, но мы на всякий случай предусмотрели. То есть в одной из кафелин сделали
выход. Вот такую решетку поставили по форме изразца. Вот такая вот у нас кафельная печь изразцовая. Значит, это польский кафель, производитель Кафелькар. Это, наверное, один из лучших польских производителей кафеля. Кафель здесь сделан с румпой. Сейчас я, кстати, покажу, что он из себя представляет. У меня тут остался один изразец, два точнее. Вот, вот такая штука, видите? Вот. Вот из такого изразца делается полка. Значит, что про эту печку могу сказать? Топка здесь ароматоп. Здесь конвекционная система. Вот видно, что есть винт решетки в кафеле. Кафель построен по системе самонесущей конструкции. Кафель могу также сказать, что здесь он не клеится ни на кирпич, ни на изол. А это кафель полноценный с румпой, с перевязкой проволокой, тонкой арматуркой и так далее. То есть конструкция получается очень прочная, очень надежная. Цвет кафеля, как видите, просто прекрасный, зеленый такой насыщенный цвет, кракелюр. Сейчас, может быть, рассмотрим это поближе. Так. Сложно увидеть. Ну, поверьте мне на слово. Кратенький экскурс еще. Вот. Так, вот сверху завершено тоже кафелем плитка. Вот. По мне работа очень-очень хороша. Что могу сказать и что хочу сказать, что мы стараемся поддерживать традиции кафелестроения в Республике Беларусь. Работы с кафелем встречаются нечасто, но они есть, и это очень хорошие печи получаются с кафельной облицовкой. Надеюсь, что в будущем больше желающих поставить себе кафельную печь, камин будет больше. Это хорошая альтернатива мрамору. Очень выразительная классическая печь может быть также очень выразительная, но в современном стиле. То есть есть кафель всякий разный, вполне себе с такой интересной фактурой, под современный лад, вплоть до модерна. Поэтому все-таки это камины, которые строятся уже на долгие-долгие года. Даже через десятилетия эти камины не теряют своей актуальности, красоты, выразительности. В общем, желаю всем хорошего настроения, всех благ, увидимся, до новых встреч.